с, одной стороны, у нас у меня лично нет такого, что инновации должны быть инновации ради инноваций. Ради то есть, идеи. вот, конечно же, классно, когда что-то ты что делаешь впервые, ты пионер какой-то там идеи. Вот. Либо ты эту идею привез оттуда, да, там, словно из-за границы, либо ты вообще эту идею делаешь, то, что для тебя никто вообще не делал. Вот. Но, как правило, инновации рождаются из решения некой проблемы. Второе, инновации рождаются, когда у тебя нет особо денег, а тебе нужно это решение придумать. Тогда рождаются инновации. Когда у тебя есть деньги, ты просто покупаешь это решение. Вот. Это ну, инновация, да, но не очень. Поэтому не очень часто мне нравится инновация, которая называется «белая линия». Да, когда, допустим, Интересно. ты прочертил белую линию, которая стоила там, 100 гривен, и сказал, что вот за ней не заходить. Это инновация, да, такого не делал. Или мы сделали в отделениях шкафы, вот эти вот, которые вынесли посылки в зал. Это тоже была инновация, Такое до нас никто не делал, я такого вообще не видел.